Говорить, пообщаться. И он мне сегодня подарил вот эти гвоздички и вот эту шоколадку как организатору этих танцев. Как мне приятно, как мне очень приятно. Спасибо большое, спасибо вам огромное, что вы такое внимание уделяете. Я, вы знаете, как это ценно. Это, как говорится, не дорог подарок, а дорогое внимание. Поэтому я очень благодарна вам. Спасибо, что вы приезжаете. Завтра у его мамы день рождения. Ну, как говорится, не, не отмечает заранее. Но все равно он сказал, что она была врачом. Да, врачом. детей родила. Единственный врач, по-моему, в Харьковской области, который был четырех хлопцах. Георгий Петрович. Я вообще, мне даже вот правда, слезы текут, очень приятно. Просто так, человек пришел и говорит, Надя, если бы не было этих э, танцев, то есть если бы ты не организовала, этих танцев не было. Я не, себя не возвышаю, я просто человек, который люблю эти танцы, люблю, чтобы людям было хорошо. Поэтому огромное вам еще раз спасибо. Вы человек, ну такой доброй душой. И он говорит, Надя, я даже до этих танцев тебя знал. Говорит, какой-то конкурс проходил, и я тебя на первое место выставил. Ну, я, конечно, понимаю, что э, мы все одинаковые тут танцуем, у нас есть и лучше танцуют, и хуже. И это не говорит о том, что танцы – это жизнь. Мы приходим, вот вчера какая обстановка была, и молодцы люди танцевали, и Несмотря ни на что. Спасибо вам огромное. Погода прекрасная. Танцуйте. Я вас всех уважаю. А вас обожаю. Просто обожаю. Просто обожаю. Спасибо, спасибо. Эти водички это просто для меня, я не знаю, вот действительно, действительно. Человек пришел, просто подарил эти водички. Все, спасибо вам огромное. Теперь аж встретимся 1 февраля. Сегодня последнее воскресенье января. Дай Бог мы и февраль, и дальше, и дальше будем танцевать, и живы, и здоровы. Всем здоровья!